Всем привет! С вами Максим Плей. И сегодня мы играем опять Мега Тайкун. Как давно я здесь не был. Уже вышло обновление, новая магия, Тайкун, вирус. И добавили телепорты. Наконец-то я могу просто не бежать, а вот так. Телепорт и все. Но телепорт обратно вы не зайдете. Это я построил вот это. Вот это два тайкуна полностью. Когда я по второй части был, я чуть-чуть построил вот этот тайкун огня. Он был мне сколько там процентов. Я его построил и начал построить в земле. Это было по второй части записывал. Я его записывал по второй части. Я вам сказал, что следующий будет ветер, следующий вода, и следующий время, и следующий... А нет, не время, а молния время. По второй части... Но, подождите. Я время купил на полтора... Я не купил его. По второй части моего видео я ждал, и мне дали вот это, и я купил вот это тоже. Все, теперь я вот это... Я хотел записывать это видео, но у меня камера уже на телефоне просто отключилась. Это вообще не было круто. Вот так я уже строил. Ровненько. А мы тут кликаем. Ох, блин. Если бы вот такой кликер был. Это капец как много был. Вот такой. Я бы за 1 минут 9000 заработал. Ждем. О, у меня следующий дроппер хватает. У меня дроппер летает. Теперь все креста. Ну, логично же. Тут тайкун ветра. А ветер летает. Везде будет ветер. А я когда накоплю 1000, буду еще записывать, а это мы будем пропустить. Для вас это 1 секундочка, а мне целый час. Пока. Ну что ж, ребята, я накопил уже 1067. Тут все уже апгрейдится. Короче, построим это. Чё нафиг? Я 1 дроппер купил, у меня деньги минус. Минус поехали. Сколько они стоят там? Все по 6, наверное, какая-то день. Бонус еще какая-то дает. Подождите, я сейчас удалю тайкун. Очистить. Да, взять. Где тут удача? Иллюзия. Вот вирус. Ну же Амур нельзя взять. Это обновление надо. А вот дракона можно взять. Капец, я хочу кровь открыть. Ну, я могу еще бензопилу открыть. Лед, яд очень крутой. Открою. Все, у меня есть яд. Теперь куплю это. Беру это. Не куплю. Готово! Готово! Теперь все купим. А давай-ка мы заклинаем сейчас. А нет, лучше дроппер. У меня сейчас как раз хватает.
Все. А, там строился. Ну давай, заклинание. 50. Вы видите, сколько денег идет? Резак ветра. А что это? Чё? Воздух. Понятно. Я могу ее скидывать? Да. Ультра капельница за 1500. Ты чё? А мы пока пошпионим игроков, а? Шпионим. Да, шпионим игроков. Ну ладно. Идем первый к нубу. У него вода, защита полностью. Это же нечестно. Это нечестно. Почему скажете, это нечестно? У него весь купол из защиты. У него даже купол, а не дверь. Это не зайти. Ах, другой. Ребята, видео коротенькие. Электричество минус. Пожалуйста, поставьте лайк, подписывайтесь, если вы тут новые, поставьте колокольчик. И всем пока. Электричество все сломала. Пожалуйста, простите, электричество.